В пустыню, деградировавшую больше 100 лет, выпустили стадо бизонов. Сейчас вы увидите, как копыта и присутствие бизонов запустили цепную реакцию, изменившую целую экосистему. Речь идет о заповеднике на севере штата Чиуауа, в Мексике, недалеко от границы с Соединенными Штатами. Это часть засушливого Нагорья, которое географы называют пустыней Чиуауа, крупнейшей пустыней Северной Америки. Земля здесь выглядела так, будто с нее содрали кожу. Голый растрескавшийся грунт, редкие кусты, овраги, промытые редкими, но яростными ливнями. Дождевая вода не впитывалась, а скатывалась по твердой корке, унося последний плодородный слой. А ведь еще в 19 веке эти равнины были живой степью. По данным экологов, до прихода крупных скотоводческих хозяйств здесь колыхались высокие травы, а стада диких копытных исчислялись тысячами. Все изменилось во второй половине 19 века. Сначала истребили американского бизона. Охотники выбили почти всех животных, оставив от многомиллионных стад жалкие остатки. Затем на освободившиеся пастбища пригнали огромные стада домашнего скота. И вот в чем разница. Коровы паслись на одном месте месяцами, выедая траву под корень и утрамбовывая почву у водопоя. Бизоны же двигались постоянно, никогда не задерживаясь надолго. Когда эту разницу не учли, за несколько десятилетий трава исчезла. Без корней, которые держали грунт, ветер и вода, довершили дело. К началу 20 века значительная часть равнин превратилась в то, что специалисты называют деградированной землей. Территорию, потерявшую способность восстанавливаться самостоятельно. Ученые десятилетиями считали такие земли практически потерянными. Восстановление по расчетам должно было занять столетия, если оно вообще возможно. Почва мертва, семенной запас в ней истощен, а без растений некому удержать влагу и остановить эрозию. Замкнутый круг. Нет травы, нет почвы, нет почвы, нет травы. Именно эту землю выбрал природоохранный фонд, который решил проверить смелую гипотезу. Что если причина деградации не только выпас скота, но и отсутствие того самого животного, которое формировало эту экосистему тысячи лет? Что если вернуть бизонов? С организацией, взявшейся за этот замысел, стал природоохранный фонд, много лет скупавший заброшенные ранчо в приграничной зоне. Речь идет о территории под названием Эль-Уэко и соседних участках, которые объединили в единый заповедник площадью в десятки тысяч гектаров. Специалисты потратили несколько лет только на подготовку. Они разбили землю на участки, установили ограждения и начали наблюдение за состоянием почвы, чтобы потом было с чем сравнивать. Главный вопрос стоял так. Обычная логика восстановления пастбищ, убрать всех животных и дать земле отдохнуть. Но на деградированных участках это не работало. Убрали скотмием, и голая почва просто продолжала осыпаться, потому что сама по себе трава на мертвой корке не всходила. Семенам не за что было зацепиться, влага не задерживалась. Гипотеза шла вразрез с интуицией. Ученые предположили, что земле нужны не покой, а наоборот, крупные животные, но правильные и в правильном режиме. Такие, которые двигаются, разбивают копытами твердую корку, вдавливают семена в грунт, удобряют его навозом и тут же уходят дальше, не задерживаясь на одном месте. Именно так вели себя дикие бизоны тысячи лет, и именно этого поведения не хватало земле весь 20 век. Первую группу животных завезли в 2009. Бизонов взяли из существующих стад в Соединенных Штатах, в том числе потомков тех немногих животных, что пережили массовое истребление. Первая партия насчитывала всего около 23 голов. Их выпустили на огороженный участок и стали внимательно следить за каждым шагом. Наблюдения вели по нескольким направлениям сразу. Замеряли плотность почвы, фиксировали количество и виды растений, считали насекомых и птиц, устанавливали фотоловушки. Данные собирали и сами сотрудники фонда, и приглашенные исследователи из мексиканских университетов. Скептиков хватало. Многие агрономы считали затею наивной. Если земля деградировала за 100 лет, странно ждать перемен от пары десятков животных. Но был важный нюанс, который отличал этот проект от обычного разведения скота. Бизонов не держали на одном месте. Их перегоняли с участка на участок, имитируя естественные миграции. Стадо приходило, интенсивно перепахивало копытами землю за несколько дней и уходило, оставляя участок восстанавливаться на месте. Первые результаты появились быстрее, чем ожидал кто-либо. Первый же сезон дождей показал разницу. Там, где прошло стадо, вода перестала просто скатываться по поверхности. Копыта весом в сотни килограммов пробивали в спекшейся корке углубления, тысячи маленьких лунок на каждом гектаре. В этих ямках задерживалась дождевая вода, скапливалась пыль, приносимая ветром, и оседали семена. По сути, каждая вмятина от копыта превращалась в крошечную грядку. Сотрудники фонда описывали это так. Бизон работал как живой плуг, который сам себя ведет и сам себя удобряет. За животными оставались не только следы, но и навоз. А вместе с ним семена растений, которые бизоны съедали на других участках. Так стадо переносило
семена трав с уцелевших клочков степи на мертвые, засеивая их естественным образом. Эффект от навоза оказался отдельной историей. В сухую мертвую почву он возвращал органику и азот, которых там не было десятилетиями. А еще навоз привлек насекомых, жуков-навозников, которые растаскивали и закапывали помет, тем самым перемешивая и рыхля верхний слой грунта. Раньше на этих участках их почти не было, потому что не было и корма. Уже к 3-4 сезону наблюдатели зафиксировали то, чего не видели на этой земле годами — всходы многолетних трав. Не одиночные травинки, а целые пятна зелени, расходящиеся от старых лежек и троп стада. Замеры плотности почвы подтвердили знот. Грунт стал рыхлее и лучше впитывал воду. Эрозия на этих клочках замедлилась. Отдельно отслеживали границу между огороженными участками. На одной стороне земля, где бизоны прошли, на другой контрольный участок, оставленный нетронутым. Разница со временем стала видна невооруженным глазом даже с высоты. Полоса с более густой растительностью там, где ступали копыта, и голый грунт там, где животных не было. Именно это сравнение стало главным доказательством. Дело было не просто в том, что земля отдыхала от скота. Дело было в активном присутствии крупных копытных. Стадо тем временем росло. Бизоны хорошо переносили местный климат, телята рождались и выживали. От первых 2 с лишним десятков голов поголовье начало увеличиваться год за годом, и вместе с ним росла площадь оживающей земли. По-настоящему ученых удивила не сама трава, а скорость, с которой за травой потянулось все остальное. Как только на восстановленных участках поднялась зелень, вернулись насекомые. И не только жуки-навозники. Появились кузнечики, муравьи, бабочки, а вместе с ними и пауки. Эта мелкая живность стала фундаментом, на котором держится вся остальная пищевая цепь. Следом пришли птицы. Особенно важным оказалось возвращение одного вида, лугового жаворонка и других мелких степных птиц, гнездящихся прямо на земле в высокой траве. По данным орнитологов, наблюдавших за заповедником, на восстановленных участках плотность гнездящихся птиц выросла в разы по сравнению с деградированной землей. Птицам нужны были и укрытия в траве, и корм в виде размножившихся насекомых. Бизоны обеспечили и то, и другое. Отдельная линия наблюдений касалась луговых собачек, небольших грызунов, роющих обширные подземные колонии. Их численность на этих равнинах когда-то тоже рухнула. С возвращением травы колонии начали разрастаться. А это, в свою очередь, привлекло хищников. Степных лис, барсуков, хищных птиц. Вернулся даже редкий американский барсук и мелкие соколы, охотящиеся над открытой степью. Особенно показательным стал случай с черноногим хорьком, одним из самых редких млекопитающих Северной Америки, который питается почти исключительно луговыми собачками и в 20 веке считался практически вымер. Восстановление колоний грызунов создало кормовую базу, без которой возвращение таких узкоспециализированных хищников было бы невозможно. Ученые назвали происходящее трофическим каскадом. Цепной реакцией, когда одно ключевое животное запускает изменения на всех уровнях экосистемы сразу. Бизон здесь оказался тем, что экологи называют видом-инженером. Он не просто живет в среде, а физически ее перестраивает под себя, а заодно и под сотни других видов. И вот что поразило исследователей больше всего. По первоначальным осторожным расчетам, заметное восстановление растительного покрова ожидали в лучшем случае через несколько десятилетий. На деле ключевые изменения — возвращение трав, насекомых, птиц и грызунов — уложились в первые 10-15 лет. Земля, которую 100 лет считали мертвой и почти безнадежной, отреагировала на возвращение бизонов гораздо быстрее, чем предполагала любая теория. Спутниковые снимки закрепили то, что раньше можно было видеть только вблизи. Сравнив изображения заповедника за разные годы, специалисты обнаружили, что зеленые пятна на карте не просто появились, они сомкнулись в сплошные массивы. Территория, которая на старых снимках выглядела бурым безжизненным пятном, за 1,5 десятилетия покрылась растительностью, различимой из космоса. Но главным открытием стало то, что происходило под землей. Замеры показали, на восстановленных участках вырос слой почвенного углерода. Проще говоря, отмирающие корни трав и переработанная органика начали снова накапливаться в грунте, формируя тот самый плодородный слой, который смыло за 100 лет. Мертвая корка постепенно превращалась в живую почву, способную удерживать влагу и питать растения без всякого вмешательства человека. Это и был переломный момент. Экосистема перешла черту, после которой она поддерживает себя сама. Трава давала семена. Семена всходили. Корни держали грунт. Грунт задерживал воду. Вода питала новую траву. Тот самый замкнутый круг, что 100 лет работал на разрушение, теперь развернулся в обратную сторону и работал на восстановление. Бизоны уже не были обязательным условием каждого нового ростка клония. Они лишь запустили механизм, который дальше крутился сам. Изменился и водный режим.
Там, где раньше ливень за минуты скатывался во враги, унося почву, теперь вода впитывалась в рыхлый грунт и уходила вглубь. Пересохшие русла начали дольше держать влагу после дождей. Вернулись даже небольшие водные места, у которых собирались животные. К этому времени стадо бизонов выросло от первых 20 с небольшим голов до нескольких сотен. Заповедник стал одним из немногих мест в Мексике, где дикие бизоны снова жили на своей исторической земле. Там, откуда их выбили 1,5 века назад. Причем это были не декоративные животные в вольере, а полноценное стадо, выполняющее свою экологическую работу. Исследователи из мексиканских и американских университетов, публиковавшие результаты наблюдений, сходились в одном выводе. Восстановление шло не благодаря тому, что человек посадил растения или полил землю. Оно шло потому, что вернули одно ключевое животное и позволили ему делать то, что оно делало здесь тысячелетиями. Опыт этого заповедника быстро вышел за пределы одного участка на севере Мексики. Природоохранные организации по обе стороны границы начали присматриваться к результатам, а метод получил название, знакомое теперь многим специалистам — восстановительный или регенеративный выпад. Суть в том, чтобы имитировать поведение диких стад, короткое интенсивное воздействие крупных копытных на участок, а затем длительный отдых земли. Похожие проекты запустили в других засушливых регионах, в разных штатах Соединенных Штатов, на деградированных пастбищах Испании и Патагонии. Где-то использовали бизонов, где-то обычный скот, но по тем же правилам постоянного движения. Общий принцип подтвердился. Дело не в том, есть ли на земле крупные животные, а в том, как они себя ведут. Скот, стоящий на месте, землю убивает. Стадо, которое движется, лечит. Из этой истории вытекает вывод, изменивший само отношение к деградированным землям. Долгое время их списывали как безнадежные, требующие столетий и огромных вложений на посадку растений и полив. Опыт с бизонами показал другое. Во многих случаях земле не нужно, чтобы человек ее чинил вручную. Ей нужно вернуть недостающее звено экосистемы и убрать то, что мешает ей работать. Важно и то, чего этот пример не доказывает. Он не означает, что любую пустыню можно превратить в луг, выпустив туда живот. Естественные пустыни существовали миллионы лет и не являются поврежденной землей. Речь именно о территориях, которые деградировали по вине человека. Там, где когда-то была степь, а стала бесплодная корма. Именно такие земли, а их на планете сотни миллионов гектаров, способны ожить, если вернуть им утраченную динамику. Заповедник в Чиуауа продолжает работать и сегодня. Стадо растет, площадь живой степи расширяется, а данные многолетних наблюдений остаются одним из самых наглядных доказательств устойчивости природы. Мертвую землю, которую 100 лет считали потерянной, вернуло к жизни несложное вмешательство. А животное, чье место в этой экосистеме, однажды опустело. Природе не понадобились века, ей понадобилось лишь вернуть то, что у нее когда-то отняли.